Всем привет, дорогие друзья, с вами канал Железяка. Это мое первое интервью, так сказать, видеообзор, в котором я хочу рассказать о посылке, которую получил с Алиэкспресса. Значит, вот такая вот посылка, я уже ее частично вскрыл. Значит, здесь находится удлинитель Xiaomi Mi Power Strip на 6 розеток и 3 USB выхода. Так, давайте его распакуем и посмотрим, что же здесь у нас такое. Хорошо, вот запакован в пупырку. Ссылку, где я приобрел, я оставлю внизу под описанием. Давайте мы сейчас распакуем. Так вот, хорошо собаки китайцы упаковали. Добротно, так сказать. Ничего, мы сейчас это разберемся с этой упаковкой. К сожалению, нож я не подготовил, поэтому открываю их руками. Так, и вот мы добрались до главной упаковки. Так, вот такая вот коробочка, слегка мятая, издержки транспортировки. Так, что мы здесь видим? Так, здесь вот китайцы положили нам переходничок на евровилку. Вот такой вот, самый простой переходничок. Так, это нам не надо. Так, теперь открываем основную коробку с нашим удлинителем. Так, открываем. Опять же, здесь они упаковали хорошенечко это все дело. Но ничего, мы сейчас это все распотрошим. Так, и вот он, долгожданный удлинитель. Кстати, попался этот удлинитель по акции за $22 всего лишь. Так, что мы здесь еще видим на коробке? Так, здесь у нас описание, характеристики. Заявлено 2500 Вт, максимально 10 ампер. USB 5 вольт, 2,1 ампера на канал. Максимальная мощность USB 15 Вт. Вес 460 грамм, ну и габариты 185, это длина, 88 ширина и 27 мм, соответственно, толщина. Ну а также здесь различные стандарты перечисляются и все остальное на китайском. Вот, собственно, все. Вот сам удлинитель. Опять же, он упакован. Достаточно тяжеленький. Это говорит о том, что там есть хорошая компонентная база внутри. То есть все-таки, если здесь есть преобразователь на только на USB и работает он как зарядное устройство, поддерживает быструю зарядку, то, соответственно, здесь внутри должен стоять трансформатор и конденсаторы, которые фильтруют токи. Так, здесь у нас прикреплена книжечка. Соответственно, все опять же на китайском, опять же те же характеристики, что и на коробке. Ненужная макулатура. Так, вот сама вилка. Она под китайскую розетку. На вилке такая вот защитная накладка пластиковая. Так, снимаем ее. Да, кстати, вилку можно переделать спокойно под евростандарт, то есть порезать. Там внутри 3 кабеля, один заземления, он имеет желто-зеленый цвет, 2 цвета, то есть желтый и зеленый. Это заземление, коричневый и синий. Синий это 0, коричневый фаза.
Вот, в принципе, и все. То есть переделываться несложно. Ничего здесь такого сверхъестественного нет. Так, здесь, значит, кабель такой мягкий, приятный, как будто в такой, похож на силикон, на силиконовую оплетку кабель, то есть очень такой мягенький, очень такой качественный. Сам пластик тоже на ощупь такой качественный. Кстати, данный пластик имеет защиту от перегрева, то есть он не только от перегрева, но и огнестойкий, огнеупорный, так сказать. Так, снимаем резиночки. Так. Вот он, удлинитель. Здесь 6 розеток. Возможно ставить разный стандарт. И 3 USB разъема. Каждый по 2,1 ампера выходной мощности. С поддержкой быстрой зарядки. А также приятная кнопочка включения. Нажимается очень легко. Ну и кабель. Заявленная длина порядка 1,8 метра. Кабель очень мягкий, как я еще раз сказал, очень приятный на ощупь. То есть все выглядит очень-очень качественно. $22, не зря потрачено. Брал я этот удлинитель исключительно для себя, чтобы было все свои гаджеты, устройства вставить, поставить на полку в специальном месте. Здесь также есть пленочка, давайте ее снимем. Внизу ножки. Вот здесь вот стоят, чтобы видно было. Такие вот прорезиненные маленькие ножки. Это чтобы он не скользил, сам удлинитель, если вы где-то на полку поставите на стол, чтобы он не скользил. Ну, соответственно, переходник как бонус поставили. Можно сразу вот так вот одевается он. Так, и давайте проверим, как вставляется штык, так сказать, наши вилки в эти розетки. Розетки имеют заглушкой с защитой. То есть она, соответственно, когда мы вставляем, вот здесь можно видеть, они глухие, а этот то есть защита отщелкивается, и мы прогреваем дальше вилку. Опа! Так, вот у меня есть вот такая вот зарядка, она с переходником, китайская. Переходник нам, соответственно, не нужен. Мы можем вставить вот такую вот китайскую зарядку напрямую в этот удлинитель. Вот. Небольшое усилие делаем. Оп! И защелкнулось. Вот так вот. Также такая вот у меня есть зарядка. Зарядка от часов. Также делаем. Ставим рядом. Зарядка тонкая. Вот, вставилась легко. Это уже под евро стандарт. Зарядка. Оп, еще раз. Оп, все. Все хорошо вставляется. Достаточно крепко держит зажимы данные. Ну, то есть ничего не вылетит. Все хорошо. Также можно вот этот вот кабелечек, если не использовать зарядку, какие-то другие устройства вставить в один USB порт. Оп. И все, и у нас 2,1 ампера на выходе. Это для тех устройств, которым нужна быстрая зарядка. Они поддержат быструю зарядку, и порты, соответственно, тоже поддержат быструю зарядку. Вот, собственно, и все, что я хотел вам рассказать. Так что, кому нужна такая вещь, спокойно можете приобретать. Вещь достойная, качественная, компактная, с возможностью подключения разных вилок, а также собственным зарядным встроенным блоком внутри. Давайте мы ее еще подключим в розетку. Здесь есть здесь есть кнопочка. Когда мы ее нажимаем, оп, тут загорается индикатор белого цвета.
если видно с такого расстояния. Можно вот так вот посмотреть. Все, вытаскивали. Вот, собственно, и все. Вот такой вот удлинитель. Качественный, классный. Кому надо, рекомендую. Брал для себя.